У нас идет акция по 28 ноября. 27 это понедельник, 28 это вторник. И мы с вами еще раз поговорим про два этих уникальных корректора. Ветер перемены, симметрия. Понедельник. А во вторник я вам расскажу, тут задали в чате интересный вопрос про измерение ауры и чакр, и методы и так далее. И я сделаю обзор аппаратуры и методов, с помощью которых мы можем смотреть, как корректоры функционального состояния корректируют состояние ауры, а это электромагнитное излучение из тела, и гармонизируют состояние энергетических каналов, по которым ходят разного вида энергии, и гармонизируют, то есть улучшают состояние энергоцентров, которые называют чакры. Вот подробнейшим образом расскажу, каким образом, какие виды, методы, виды и типы замеров, как это делать самому, где найти специалистов в компании и так далее. Итак, у нас идет акция трансформационный тандем корректоров элитной серии «Ветер перемен» и «Симметрия». Вот что говорит разработчик корректора функционального состояния, директор по науке компании Сергей Валентинович Кольцов. Не перестаю удивляться и радоваться новым темам КФС. Мы не только координируем себя с энергиями окружающего мира, а пробуждаем личную осознанность, согласованное движение души и разума, проводим эмоциональную и энергетическую деактивацию негативных установок, включаемся в яркую жизнь, исполняем мечты, достигаем цели, планируем лучшее будущее для себя и своих детей. Итак, тандем корректоров «Ветер перемен» и «Симметрия» проводит мощную энергоинформационную коррекцию, наполняет пространство пользователя чистой энергией, наполняет пространство и пользователя чистой энергией, возвращает в состояние включенности в жизнь, насыщает энергией безусловной любви, помогает адаптироваться в текущем потоке ускоренной жизни, формирует ощущение полета души, воодушевления и радости, создает энергетический иммунитет от ударов судьбы. Корректор «Ветер перемен». Не забываем пить воду каждые 10-15 минут, 50-70 миллилитров. Видите, я вот слежу, когда пить. Итак, корректор «Ветер перемен» дает энергию и решимость сделать первый шаг, наделяет состоянием собранности, устойчивости, уверенностью в победе, помогает оставаться на стороне добра и света. На корректор прописана поляризация энергетического канала даты 08.09.2023. Это праздник небесного воинства под покровительством Кшатра-Варью в зороастрийской традиции. И мы сейчас подробно поговорим, во-первых, про все корректоры, на которых прописаны энергии дней, связанных с праздниками в зороастрийской традиции. И особо, конечно, про корректор «Ветер перемен». Уникальный корректор, обязательно его приобретайте. Обязательно. Ну и вы поймете, почему я так говорю. Время структуризации воды 20 минут. Корректор «Симметрия» проводит коррекцию разрушительных алгоритмов поведения, дает силы и возможность жить в симметрии проявленности,
работает на устранение посттравматического стресса. На корректор прописана поляризация воды подземных озер, пещер горной гряды Манского района Красноярского края. А это не что иное, как уникальные саяны. И я очень много раз ездил через них, от Абакана до Кызыла, как раз через саяны, видел этого лежащего воина, покажу вам сегодня. Энергия там, конечно, фантастическая. И вот это вот сочетание энергии гор с энергиями реки Енисей, потому что Манский район, там течет река, которая впадает в Енисей и несет туда эти энергии, собственно. И я вам дам ощутить на себе, уважаемые участники вебинара, индивидуально, лично поработаю с каждым, и вы ощутите энергии Енисея. То есть я, скажем так, получил разрешение в каждого из вас на время вебинара поместить дух Енисея, вот эту вот энергетическую сущность этой фантастической, мощной сибирской реки. Кто читал стихи Вознесенского, знает, что у него есть стих, который начинается «Нас несет Енисей». Как плоты над огромной и черной водой, я ничей, я не твой, я не твой, я не твой. Ну, короче, дойдем на следующем вебинаре сегодняшнем до Енисея, я вам этот стих, может, полностью и прочту. Дальше идем. Время структуризации воды на этом корректоре 15 минут, если вы ставите на корректор емкость. А если вы ставите на корректор емкость и жидкость, то есть воду, приводите в движение, ну, собственно, любую жидкость на самом деле, хоть бочку пива поставьте, хоть цистерну водки, но если вы палочкой помешаете, приведете в движение, то это происходит мгновенно. Поэтому, если вы ставите на корректор емкость и наливаете, а когда вы наливаете, оно, естественно, движется, то обработка происходит мгновенно. Итак, начинаем. Начинаем мы с корректора ветер перемен. Как я уже сказал, на корректор прописана поляризация энергетического канала даты 08.09.2023. Это праздник небесного воинства под покровительством Кшатра-Варью в зороастрийской традиции. Теперь давайте разбираться с терминами. О чем вообще идет речь? Вот была такая древняя цивилизация, зороастрийцы. У них была невероятно мудрая, продвинутая система знаний, как влияют на нас, то есть на живших тогда людей, энергии космоса, энергии созвездий зодиака. То есть в течение года, если мы посмотрим наверх, мы видим разные созвездия. Это очень далеко-далеко-далеко звездные структуры, системы, и они каким-то образом, вы представляете, отмечали те дни, когда эти энергии максимальны и именно воздействуют на нас. Эти дни были объявлены праздниками, и вот Сергей Валентинович делает уникальные вещи. Он отслеживает эти энергии в дни зороастрийских праздников, он берет образцы воды, обработанные этими космическими энергиями, идущими на Землю, замеряет и максимальные энергии прописывает на корректоры. И у нас уже сегодня имеется целый ряд корректоров, где прописаны эти энергии. Сейчас я вам напомню.
Но перед этим я хочу, чтобы вы поняли, насколько мудрой была эта цивилизация. Вообще, надо вам показать купленную мною в Монголии книгу на монгольском языке. Вы можете, конечно, в интернете поискать. Там останки людей, которые были ростом 4-5 метров. И вот кости скелета людей, у которых вот такой вот рост. То есть на нашей планете было много цивилизаций, много. Да что говорить, вот в Израиле, где сейчас такие события, тем не менее научные работы проводятся, и нашли археологи, я был поражен, изготовленные промышленным способом огромное количество одинаково обточенных камней для прощей. Определенной формы, практически одинаковые, и в каких-то огромных количествах. То есть 7200 лет назад это радиоструктурный анализ показал углеродный метод углеродного анализа по распаду изотопа углерода. Ну, короче, научный метод, который позволяет определить, ну, достаточно достоверно возраст. Он используется в науке в разных вещах. Я к чему? Вот 7200 лет назад на территории современной Палестины уже была цивилизация, которая делала вот эти вот вещи в промышленных масштабах. И в более давние времена те же зороастрийцы, вот каким образом они вот знали, какое по минутам время конкретного дня идет воздействие конкретного созвездия Млечного Пути. Вы понимаете, насколько развита была тогда наука? И вот что они отслеживали. Смотрите, сейчас вы видите на слайде ту Вселенную, которую с помощью разного вида телескопов, в основном это радиотелескопы, наука может наблюдать. Вот наблюдаемая Вселенная. И вот во всей этой наблюдаемой Вселенной мы видим различные местные скопления. И вот маленькая точка – это очередное местное скопление, извините, сверхскопление звезд. Вот оно более подробно. Называется оно сверхскопление звезд Девы. И в этом сверхскоплении звезд Девы так, еще раз. Вот наблюдаемая Вселенная, вот местные скопления, местные сверхскопления. Среди них есть одно, это сверхскопление Девы. Вот оно. В этом сверхскоплении Девы имеется малая галактическая группа. Вот. Малая галактическая группа. И в этой, вернее местной, и в этой местной галактической группе, то есть группа галактик, имеется наша галактика, которая называется Млечный Путь. Вот она, огромная галактика. Но по сравнению с масштабом того, что вы видели, вы понимаете, что это тоже песчинка в космосе. И вот в этой, с одной стороны, песчинки, с другой стороны, галактика с огромным количеством звезд и планет с ними, имеется небольшое местное межзвездное облако. Вот это вот Млечный Путь, и вот тут тоже такая точечка, это местное межзвездное облако. И в этом местном межзвездном облаке вы видите нашу Солнечную систему. И в этой Солнечной системе наша любимая планета Земля. Вот она, Земля. Теперь смотрите. Как я сказал, если мы будем ночью смотреть на небо, мы увидим на небе созвездия, которые и образуют Млечный Путь.
Вот они условно показаны. Дева, Скорпион, Лев, Близнецы, Стрелец и так далее, и так далее. Вот. И вот смотрите, вот Солнце, вот Земля. И если мы проводим линию через Солнце, мы упираемся в или выделяем определенное созвездие. И зороастрийцы использовали не Декартову систему координат. Вот мы сейчас как раз в 7 классе геометрию проходим и уже изучаем графики Декартовой системе координат. Ось иксов, ось игреков. Прямая задается 2 точками. Но учили мы в школе, но уже не в 7 классе, а попозже. Есть еще и полярная система координат. И в ней основные понятия это полюс, точка отсчета, и луч, который начинается в этой точке, называется полярная ось. Также длина этого отрезка называется полярным радиусом, а полярный угол – величина угла между полярной осью и отрезком до какой-то точки, например, до звезды. Положительным направлением отсчета углов считается направление против часовой стрелки. То есть вот они по часовой, то есть против часовой растут. И что знали древние зороастрийцы? Они знали, сколько градусов в полярной системе координат, если Земля является полюсом, а полярной осью линия, проведенная через Землю и Солнце, определенное созвездие находится над Землей и воздействует на нас своими энергиями. Вы понимаете, как была развита наука в то время, что они все эти тонкие вещи знали. И как уже не раз делал Сергей Валентинович, он все это перепроверяет, всю эту информацию, как с друидами было. Вот у друидов была таблица соответствия, даты рождения человека и различных деревьев и кустарников. То, что называется гороскоп друидов. Сергей Валентинович все это проверил, увидел, да, резонанс возникает, энергетика человека с определенной датой от определенного дерева в руке растет, и записал. И у нас уникальные сейчас есть браслеты по гороскопу друидов. Так и с зороастрийской философией. Ей более 3000 лет, хотя сформировалась она где-то 7000 лет тому назад. Пророк Заратуштра начал проповедовать свои откровения в 1200-х годах до нашей эры среди огнепоклонников, язычников. И в настоящее время есть приверженцы этого учения, парсы. Они живут в Афганистане, Пакистане, Иране, Индии, есть и в России. И вот у них есть священная книга Авеста, свод зороастрийских трудов и текстов религиозно-философского содержания. И в зороастризме астрология была не просто составной частью, но и методом познания. Поэтому эту философию отличает четкость, ясность и стройность концепций и взглядов. И вот конкретно эта дата, праздник Кшатра-Варью, это осенний праздник зороастризма. Название праздника происходит от имени предводителя небесного воинства. Обычно он изображается в виде мудреца-воина с огненным мечом. Зороастризм после своего основания был распространен на территориях иранского большого культурного континента, который включал современные земли Кавказа, Центральной Азии, Турции, Пакистана, Афганистана. В зороастризме существует 9 основ вероучения. Вера в мудрого Бога, как благого Творца, Ахура Мазда. В Заратуштру, как единственного пророка, Ахура Мазды. Третье. Вера в существование духовного мира и два духа. Вера в праведность и гармонию, Ашу. Вера в человеческую сущность, содержащую в себе веру, совесть, разум. 7 ступеней развития личности человека. Вера во взаимопомощь, вера в святость природных стихий, вера в изгнание зла и окончательную победу Спасителя мира. И вот сентябрьский праздник 8 сентября Кшатра-Варью,
посвящен воинам, людям честным, активным и смелым, не боящимся сделать вызов несправедливости мира. Это праздник воинов, стремящихся к победе. По традиции также чествуют каменщиков и кузнецов, работающих с камнем и металлом. В этот день принято освящать оружие. Праздник Кшатра-Варью также среди верующих принято брать на себя тяжелые обязательства, например, избавление от страхов или преодоление препятствий. Обязательства, которые наталкивают человека на сложности в той или иной сфере жизни, являются так называемым барьером для духовного и личностного роста. Преодоление собственных барьеров развивает и формирует в человеке собственное внутреннее духовное развитие. В свою очередь, духовное развитие способствует укреплению веры в Бога, а также веры в личные возможности человека. Праздник Кшатра-Варью отмечается в зороастризме 8 сентября. В этот день отцы церкви молятся за духовное исцеление и избавление от страхов. По традиции в праздничный день верующие готовят воинскую пищу, состоящую из каш грубого помола и крутых ржаных лепешек, для того, чтобы прикоснуться к аскетизму, как во внутренних, так и внешних проявлениях. Вот такой вот праздник. И вот энергии этого дня Сергей Валентинович записал на этот уникальный корректор. И тем самым пополнил коллекцию. Давайте вспомним, какие еще корректоры содержат потоки энергии, открывающиеся в дни зороастрийских праздников. Это корректор энергии потока. Он открывает тонкие каналы восприятия мира, дает расширение пределов сознания, усиливает способность слышать себя в моменте, умиротворяет хаос. И на нем прописана поляризация энергетического канала даты 22.08.2023. День Хаомы в зороастрийской традиции. Корректор 9 целителей. Мы о нем будем подробно говорить завтра, потому что это уникальный корректор. На нем фантастическую вещь сделал Сергей Валентинович. На нем он записал три разных энергетических канала. И получил так называемый синергетический эффект. Еще раз, завтра подробнейшим образом приглашайте всех, будем на эту тему общаться. Очень важный корректор. Вот он, я считаю, обязательно должен быть у вас, дорогие участники вебинара, у ваших родных, у ваших близких. Завтра подробнейшим образом буду объяснять, почему. Корректор дыхания Вселенной – это особо почитаемый день, связанный с Изедом Рамманом. Это ангел, переводится «достойный поклонения». Тоже особые энергии. И корректор дыхания Вселенной, напомню, помимо прочего, способствует притяжению денежной энергии. Корректор огонь мироздания. Поляризация канала 15.08.23. День праздника огня. Огонь царей Атар Гуштасп в зороастрийской традиции. Это корректор сияния Хварны. Энергетический портал 07.10.22 в день зороастрийского праздника Хварна. Это корректор созерцания огня. Энергетический портал 05.12.22 период зороастрийского праздника огня жрецов. Это корректор эра Возрождения, дата зороастрийского праздника Апам-Напата, повелителя космических вод и Мирового океана. И новый корректор этой серии – ветер перемен. Вот теперь подробно про этот корректор. Он помогает устранить страхи, связанные с возможностью проявить себя, занять активную жизненную позицию. Дает энергию и решимость
позитивно рисковать, побуждает к новым начинаниям, способствует готовности выполнить работу, сделать первый шаг. То есть не просто надеяться на удачу в пассивном состоянии созерцания и бездействия, а начать движение навстречу целям, мечтам, навстречу новой работе. Дальше. Он усиливает наблюдательность, внимание к мелочам, направлен на повышение остроты и критичности мышления. Далее. Корректор ветер перемен ускоряет скорость мышления и при этом дает собранность, устойчивость и состояние внутреннего разрешения самому себе, чтобы прийти к лучшему решению. Он учит жить в быстром темпе с нулевыми силами и ресурсами, с нужными силами и ресурсами для достижения цели. Это касается разных областей жизни, таких как бизнес, таких как спорт, таких как обучение, ну и вообще все, что необходимо тому, кто использует этот корректор. Корректор ветер перемен помогает адаптироваться в текущем потоке ускоренной жизни. Он позволяет комфортно войти в этот ритм и следовать ему уверенно, спокойно и без напряжения. Корректор ветер перемен помогает осваивать большой объем информации студентам, школьникам, в период подготовки к олимпиадам. Сейчас как раз прошли школьные олимпиады, кто знает. Экзаменам, ко всяким ОГЭ и ЕГЭ, а также в научной работе и вообще всем, кто занимается умственным трудом. Секундочку. Умственным трудом. Этот корректор активизирует у пользователя энергии мужества, отваги и смелости, наделяет уверенностью в победе и бесстрашием. Корректор ветер перемен покровительствует всем, кто исполняет воинский долг, а также идет по жизни с мужеством и отвагой, сражается за правду, победу и благоденствие для всех людей. Он дает пользователю озарение и осознание в плане выбора своего пути духовного развития. Корректор ветер перемен помогает пользователю по жизни делать правильный внутренний выбор, оставаться на стороне добра и света, открывает способность предугадывать опасности, просчитывать все ходы, возможности и варианты развития даже самых неожиданных ситуаций. Он включает все энергоцентры вверх по спирали от 1 до 7. Активизирует у пользователя энергию стихии воздуха. Эффективно включает и прорабатывает второй энергоцентр. То, что у нас под пупком. Усиливает деловую хватку. Дает решительность, силу и энергию вести дела. Планировать и осуществлять бизнес-процессы. Корректор ветер перемен дает понимание, что нужно другому человеку, чтобы договориться с ним на взаимовыгодных условиях. Помогает осознанно и экологично носить разные социальные маски в кавычках, менять их по отношению к окружающим, не изменяя себе, своей личности. Маски — это наши роли в жизни. Ну, например, мама-папа, сестра-брат, друг-подруга, муж-жена, бизнес-партнер-коллега. Или соратник по игре, или по хобби и так далее.
Пользователь осознанно выбирает, кто он сейчас, какова его роль, чтобы максимально ярко, по-настоящему проявиться в этих отношениях или контактах. Ну, носить социальную маску – это свойство любого человека, и этот корректор позволяет максимально эффективно выражать себя именно в этой социальной роли. Поэтому, если у кого-то есть проблемы в такой жизненной игре и игре конкретной роли, например, муж-жена или родитель-ребенок, рекомендую приобрести этот корректор, и тогда вы будете в выполнении этой социальной роли гораздо более успешными. Дальше. Корректор «Ветер перемен» проявляет и усиливает актерский талант, а также помогает адаптироваться в современном мире в социуме. Поэтому, если у кого-то, особенно у подростков, есть проблемы с адаптацией в социуме, а в этом возрасте такое нередко бывает, мой вам совет: приобретите для такого подростка этот корректор, и пусть себе носит его в кармане, и тогда он будет гораздо легче адаптироваться к социуму, к обществу. Корректор очищает пространство от всего негативного, людей, явлений, воздействий. И часто у нас в чате обсуждается ситуация, когда соседи за стеной что-то не то делают. Вот берете этот корректор и скотчем к стене. Если сверху, к потолку. Если снизу, кладете на пол. И он очистит пространство от этих социальных явлений, от тех людей, которые негативно на вас воздействуют. И я вам больше скажу: если кто-то на вас уж очень негативно воздействует, и вы не можете приложить корректор к стенке, за которой он живет, например, это коллега по работе, или начальник, или родственник какой-то, который с вами не живет, но на вас негативно воздействует, вы берете энергоинформационный двойник этого человека, проще всего это бумажка, на которой фамилия, имя, отчество и дата рождения, или фотография, или образцы ДНК человека любые, и кладете или на корректор, или под корректор, или вовнутрь корректора. И он очистит ваше пространство от негативного воздействия этого конкретного человека. Ну, а если соседи шумят, и у нас есть явление шума, и люди, которые шумят, то он очистит пространство и от людей, и от явлений. Как правило, меняется поведение. Люди становятся ниже воды, тише травы, и в отзывах пишут, как будто съехали. То есть это корректор, специализированный именно для этого. Имейте это в виду. Дальше идем. Он наполняет пространство чистой энергией спокойствия, гармонии, удовольствия. Поэтому, если возникает вопрос, а какой же корректор, если у вас в доме счетчик электрический, положить на счетчик, или если он у вас в местах общего пользования, да, на лестничной клетке, где люди ходят, и там сильно не положишь, то кладите на место, где провода входят в квартиру. Это сверху, в стене. Если стоять и смотреть на счетчик, ну, квартиры, конечно, разные, входят в разных местах, но по проводам можно отследить. Просто вот на стену скотчем закрепили, там, где входят провода. Для чего? Чтобы у вас пространство вашей квартиры или вашего дома наполнилось чистой энергией, спокойствием, гармонией, удовольствием. Ну, или, если есть
комната в квартире, где вы получаете удовольствие, можете там к выключателю прикрепить, включить свет или технику и получать удовольствие в состоянии спокойствия и гармонии. Вот имейте это в виду. Дальше. Корректор «Ветер перемен» восстанавливает в жизни пользователя праведность, гармонию и разумение, пробуждает веру во взаимосвязь и святость природных стихий, победу добра и света над злом и хаосом. Особенно я рекомендую этот корректор тем людям, которые противостоят чему-то по жизни, например, там или суды идут, или всякие там процессы, связанные с тем, что вам нужно победить, чтобы ваше добро победило какое-то зло. Вот в этом случае носите на себе, постоянно пейте с него воду, обрабатывайте еду, принимайте ванну в воде, обработанной этим корректором, то есть используйте его по полной программе, предварительно, естественно, приобретя. Далее. Корректор «Ветер перемен» покровительствует пользователям, идущим путем воина, против несправедливости за правое дело. Оказывает помощь в борьбе против, в кавычках, темных сил. Берет под защиту слабых и несправедливо пострадавших. Ставит пользователя под защиту божественной власти. Корректор наделяет судьбоносной силой и энергетическим иммунитетом от всех ударов судьбы. И если ваша жизнь сложилась так, что вы постоянно испытываете удары от судьбы в разных видах, типах и проявлениях, срочно приобретайте этот корректор. Срочно. И, естественно, пользуйтесь им. Дальше. Вот Светлана уточняет. Получается, работает как КФС-16 и в дороге защиты от негатива. Да, некая такая рифмованность воздействия есть. Но там 16 с судьбой не работает. Это немножко разные вещи. Он защищает именно в конкретном пространстве. А здесь такое более высокого порядка воздействия. Дальше. Корректор «Ветер перемен» защищает душу пользователя от низкочастотных вибраций, сохраняя в ней чистоту и целомудрие, оберегая от дурных мыслей и пороков. И особенно важно иметь этот корректор тем, кто уже имеет пороки в виде пагубных пристрастий, таких как курение, алкоголизм, использование запрещенных к использованию веществ, переедание, зависимость от компьютера, от игр, от информации. И если рядом с вами такой человек, подарите ему этот корректор. А если это близкий человек, живет с вами вместе, и он не будет им пользоваться, и вы это знаете, тоже приобретите и засуньте ему под матрас, чтобы не видел. Для чего? Чтобы сберегать от дурных мыслей и пороков. Ну, пороки, вы понимаете, это не только пагубные пристрастия, есть и другие пороки. Но вот, чтобы от них тоже оберегал. Это важно. Еще раз. Корректоры могут воздействовать, даже когда человек не знает. И тут возникает диспут, а можно ли, не получив разрешения, это делать. Я в таких случаях отвечаю так, что есть очень важный закон в этой жизни, и если его осознать и использовать, жизнь станет гораздо радостнее, веселее, интереснее. Закон очень простой. Чему придаешь важность, то и важно. В нашем случае это означает, что если ты знаешь, что нельзя, не получив разрешения кого-то, воздействовать на него корректором, то именно тебе нельзя. Но если ты знаешь, что можно спасать человека, да еще близкого, то тебе можно.
И я всегда привожу такой пример. Вот детки играют в мячик, маленькие детки. Мячик покатился, ребенок за ним бежит. И видно, что мячик катится на дорогу, и ребенок за ним сейчас выбежит на дорогу, а там идет здоровенный груженный КАМАЗ. Вы что, будете спрашивать ребенка, можно я тебя схвачу за шкирку и не пущу под машину? Да нет, конечно, вы его просто схватите за шкирку и не пустите под машину. Вот абсолютно та же ситуация с близкими людьми, которые уже в этих самых пороках и дурных мыслях себя просто уничтожают дурными привычками. Спросите вы алкоголика, можно я тебе подсуну под кровать пятерочку, да, или Свет Кольцова, что он вам скажет? Я не алкоголик, скажет он, я просто когда хочу пью, когда не хочу не пью. При этом уже биохимия изменилась, и он не может не пить, он умирает физически, если он будет пить, не будет пить. В этом и опасность алкоголизма. Я уже не говорю про другие пороки. Да просто подсуньте под кровать и не думайте. Скажете, акселерот разрешил. Все. Еще раз, если вы знаете, что нельзя, говорят, к тебе вернется. Послушайте, к тебе вернется. Может и вернется, но вы человека спасете. Вы понимаете? Каждый сам оценивает, на что он готов, пойти, чтобы близкого человека от беды увести. Поэтому приобретайте этот корректор и учтите, что значит оберегает от дурных мыслей, что значит оберегает от пороков. Он оберегает и тогда, когда это все еще не возникло. То есть это еще и профилактика от дурных мыслей и пороков. Поэтому я считаю, что это прекрасный подарок на свадьбу молодоженам. Еще раз, защищает душу пользователя от низкочастотных вибраций, сохраняет в ней чистоту и целомудрие, оберегает от дурных мыслей и пороков. Еще раз, изумительный подарок молодоженам, чтобы не возникало ни дурных мыслей и чтобы не возникали никакие пороки. Опять же, подросткам, вот он сидит в телефоне, не отберешь, ночью, вот ужасные вещи происходят. Друг моего сына, 7 класс, он по ночам играет с друзьями в игры на телефоне. То есть такая сеть образуется локальная, несколько человек ведут боевые действия, и это захватывает. Да, Господи, я помню, был маленький, у меня был пистолет, который стрелял пистонами. И я играл в Чапаева, стрелял в белых и так далее. То есть игра захватывает. Это у нас вызывает в подсознании моменты, когда мы в других жизнях, которых были миллионы у каждого, участвовали в боевых действиях. Все это заложено, причем и в мужчинах, и в женщинах. Да, игра, это интересно, это захватывает, но он же не спит ночами, это ужасно для здоровья, да еще и подросток. Поэтому, естественно, я буду рекомендовать его маме приобрести этот корректор, чтобы она ему именно под матрас, чтобы не знал. Еще раз, это профилактика дурных мыслей и пороков. Думайте, кому вам подарить, кого внимание обратить, чтобы человек приобрел. И, естественно, друзья мои, приобретайте сами. Грех, он сначала в мыслях, понимаете? Далее. Корректор направлен на внутреннее духовное развитие пользователя, в том числе на преодоление сложностей и барьеров в разных сферах жизни на пути развития. Поэтому, если вы хотите сами лучше преодолевать барьеры в своей жизни, или хотите, чтобы кто-то вам, родной и любимый человек, преодолевал барьеры, приобретите ему этот корректор, приобретите себе этот корректор и пользуйтесь им на здоровье. Далее. Он усиливает у пользователя мощность и плотность эфирного тела. А это сначала идет на духовном уровне, потом спускается на энергетический, а потом доходит до физического тела. И вот это свойство корректора, усиливать у пользователя мощность и плотность эфирного тела, переводится как улучшает состояние здоровья. В целом, всего здоровья, всего организма. Далее. Корректор «Ветер перемен» работает с третьим энергоцентром на оздоровление органов
находящихся в проекции и под покровительством данного энергоцентра. А это что у нас? Это внутренние органы, практически все. Дальше. Укрепляет физическую силу через силу духа. Тоже немаловажная вещь. Наполняет энергией почки и мочевыводящие пути. На эфирном уровне мягко ускоряет недомогания, которые могут трансформироваться в заболевания. Вот то, что я говорил, профилактика. Теперь смотрите, почки являются энергетическим центром всего организма. Это аккумулятор нашего тела. По восточным медицинам. Китайской, тибетской, арабской, индусской. То есть они это видели, они это знали. Поэтому это очень важный момент. Наполнение энергией почек. Именно почек. Ну, мочевыводящих путей тоже хорошо. У вас будет насыщенная энергией моча. Так, я иногда шучу. Хотя это и не шутка. Ну, короче, вы поняли. Наполнение энергии почек очень важный момент для радостной, хорошей, здоровой жизни. Далее идем. Этот корректор, ветер перемен, направлен на ускорение метаболизма. Что такое метаболизм? Это когда вещества разъединяются на составные части, и другие соединяются. Термин этот нам известен именно в связи с избыточным весом часто, когда мы поглощаем еду, и образуются излишки жировой ткани. И тут так и сказано, направлен на ускорение метаболизма, в том числе при нарушениях принципов здорового питания, наличие пищевых зависимостей, фастфуд и другие. Поэтому, если у кого-то из ваших знакомых вот такая вот зависимость пищевая к фастфуду, если проблемы с метаболизмом, он замедлен, жир накапливается, естественно, надо двигаться, и я с удовольствием напомню слова гениального ученого российского Сергея Валентиновича Кольцова, что корректоры функционального состояния не панацея, что они помогают, когда человек включается в осознанную борьбу за свое здоровье, включая питание, дыхание, движение и водолечение с помощью пластин. То есть движение очень важно для нормального метаболизма. Но если вы хотите его еще и ускорить, используйте корректор, о котором мы сейчас говорим, и вы будете стройнеть не по дням, а на глазах. Далее. Корректор ветер перемен помогает сформировать правильные пищевые привычки и здоровое пищевое поведение. Особенно если есть фиксация нарушений и понимание, что такая задача стоит перед пользователем. И есть прибор, который и фиксирует нарушения, и дает понимание, что такая задача перед пользователем стоит. И называется этот прибор, напишите мне, дорогие участники вебинара, как, по-вашему, называется прибор, который позволяет зафиксировать нарушение в здоровом пищевом поведении и который позволяет получить понимание, что задача убрать нарушение в пищевом поведении стоит перед вами, перед пользователем. Вопрос участникам вебинара. Там всего 4 буквы в этом слове. Кто скажет сразу слово? Название прибора, позволяющего определить, что есть нарушение в здоровом пищевом поведении. Первой правильно ответила Юля из Рязани. Весы. Вот я сегодня встал и радостно увидел, что процесс пошел. Наметил план и стараюсь ему следовать. Весы. Поэтому, если вы хотите нормализовать свой вес, если это необходимо, то весы, я думаю, у вас уже есть. А вот корректор
ветер перемен обязательно приобретайте и формируйте. Он поможет вам правильные пищевые привычки, он поможет сформировать здоровое пищевое поведение, особенно если весы вам показывают, что нарушения есть. А теперь, дорогие друзья, мы рассмотрим, какие же рекомендации по применению этого корректора. Смотрите, мы говорим про тандем, про трансформационный тандем с корректором КФС «Симметрия». Про этот корректор мы будем говорить на следующем нашем сегодняшнем вебинаре. Но что делает именно тандем? Проводит мощную энергоинформационную коррекцию, наполняет пространство и пользователя чистой энергией, возвращает состояние включенности жизни, насыщает энергией безусловной любви, позволяет адаптироваться в текущем потоке ускоренной жизни, формирует ощущение, в кавычках, полета души, воодушевления и радости, создает энергетический иммунитет от ударов судьбы. Энергоинформационный поток корректора «Ветер перемен» очень созвучен теме, кто служит своему народу и защищает страну, руководствуясь самыми высокими принципами морали, кто готов защищать себя и других, политики, полицейские, спасатели, пожарные, профессиональные военные и тому подобное. Для всех, кто защищает Отечество, мир и порядок на земле. Может помогать спортсменам, в том числе в спорте высоких достижений. Да даже школьнику, который занимается спортом и хочет побеждать на соревнованиях, положите в карман и пусть себе соревнуется. А если нет возможности, если он выходит там на ринг или на ковер борцовский, пусть делает глоток воды, обработанный этим корректором, непосредственно перед выходом на само соревнование. Если команда играет, всем им обработать их бутылочки с водой, чтобы все перед началом делали по глоточку и потом в течение соревнования пили. Дальше. Этот корректор необходим руководителям, новаторам, первооткрывателям, разработчикам и испытателям новых систем. Имеется в виду оборудование, технологии, методики, например, авторские методики работы с корректорами имени знаменитого Акселерода и тому подобное. Корректор выбора для прокрастинаторов, тех, кто постоянно переносит или откладывает выполнение дел на потом, а также для тех, кто живет в вечных сомнениях и муках выбора. Есть такой тип людей, они очень мучаются, не могут начать, не могут выбрать. Вот именно для них очень важно иметь этот корректор. Также этот корректор важен для адвокатов, бизнесменов, торговцев, журналистов, корреспондентов, кризис-менеджеров, автомобилистов в дороге. И вот абсолютно правильно был задан вопрос про 16-й корректор, и я вам рекомендую в машине, кроме 16-го, возите корректор «Ветер перемен». Также этот корректор необходим для бизнес-леди. Можно быть умной, хваткой и при этом не суровым железным дровосеком в кавычках, а вести успешный бизнес в своих энергиях. То есть девочкой Элли, кто читал книжку про железного дровосека, храброго льва и так далее. Включайте корректор в работу при нарушениях пищеварения, переедании, заеданиях стресса и других нарушениях пищевого поведения. То есть, хотите нормализовать вес, приобретайте корректоры, пользуйтесь им. Сочетается с любыми корректорами, особенно направленными на бизнес, например, с фортуной, достижения, свершения, социальной коммуникации. Вот, дорогие друзья, то, что я хотел вам рассказать про этот уникальный корректор. Мы еще будем говорить про него в понедельник, напомню вам. А сейчас какие будут вопросы по этому корректору. И пока вы мне их пишете, я вам напоминаю, что у нас есть прекрасные сайты planetaregionов.рф, kfs.planetaregionов.рф, оксихлорофилл planetaregionов.рф. У нас есть шикарные телеграм-каналы. Это оксихлорофилл для всех и каждого и КФС для всех и каждого. Кто еще не подключился, подключайтесь. И у нас есть группы в соцсетях, это ВКонтакте и в Одноклассниках. Тоже, кто еще не подключился, подключайтесь. Вот, дорогие друзья, то, что я хотел вам рассказать. Еще раз спрашиваю, какие будут
вопросы. Какие будут вопросы? Ну, да, благодарю за добрые слова. Ну что ж, если вопросов нет, мы встречаемся через 27 минут. И тема нашего следующего вебинара — 30 причин приобрести корректор симметрия. И я обещал вам в каждого участника поместить дух Енисея. Во-первых, расскажу, что это за процесс, как я сам это все на себе ощутил. Невероятное ощущение, приглашайте людей. Ну что ж, вопросов нет. Как всегда, благодарю вас в письменном виде, занесением в личное дело каждого. Слушайте, а сейчас уже есть поколение, растет, которое вообще может и не представлять, что такое личное дело. Сидит себе на удаленке, работает. Вот как в Ирландии. Там столько программистов, что у них самый высокий внутренний валовой продукт ВВП на человека в мире. Программистов много. Ну что, друзья мои. Да, Ирина, благодарю за добрые слова. Встречаемся через 26 минуток. Приводите людей.